А, и разберем такое понятие как франшиза. Кто-нибудь знает, что такое франшиза. Отлично. А, Женя, расскажи нам, что это такое. Ну это, это право на ну, использование на ведение бизнеса. Ну готовый. да, то есть да, готовый бизнес, да, разработанная система, маркетинг план и полностью все рассчитано и так далее. То есть яркий пример у нас является Макдональдс. То есть они из Америки приезжали сюда и построили ее. А наши ребята, взяв кругленькую сумму денег, примерно стоимость франшизы Макдональдса, так вот, то есть совсем немножко, полтора миллиона долларов. А, ну, я думаю, понятно, почему такая стоимость. Да, то есть Макдональдс все знают везде. А это очень раскрученный бренд и много у них клиентов. То есть далее. А наша компания компании предоставляют микрофранчайзинг. То есть, как видите, франшизы заметно меньше, то есть 657 и 1657 долларов. Что туда включается? То есть франшиза 657 долларов входит 39 долларов. Это годовое обслуживание личного кабинета, да, то есть когда мы инвестируемся в компании и получаем непосредственно интернет-магазин, в котором можем продавать а, эти же планшеты, телефоны а, и использовать услугами связи, да, которые я ранее говорил. Далее 18 долларов мы платим за доставку документов, а, которые нам присылаются за то, что мы Взяли франшизу являемся официально партнерами компании. Давай покажем их. Сейчас. То есть вот э, такой ранее пакет приходил. Сейчас немножко другой год, так как компания э, расширяет свои зоны влияния, да, то есть появляется новое направление. Когда я здесь э, зарегистрировался, да, у компании было только телефонные коммуникации. На данный момент появился кэш и инвестиционное направление. Что мы здесь наблюдаем? А где сертификат? То есть тут у нас есть сертификат, тут то его утащил. Потом найдем, тоже покажу. То есть там. Да, то есть вот такой сертификат. А, мастера филей, то, что является франшизой 657 долларов. А, Олег Огородников, то есть это а так меня зовут, зарегистрировался 17 ноября 2012 года. А, подпись президента Фабио Гальди и заместитель Альфонса Гальди. Ну, там также, то есть папка ⁇ Помощь разная ⁇,⁇ Маркетинг-план ⁇ и бланки регистрации. То есть кому интересно посмотреть, что там есть, ближе после презентации могут подойти. То есть далее. 600 долларов – покупаем непосредственно бизнес-место, то есть саму франшизу. 600 – это для франшизы мастер, и 400 – получаются скидки для мастер плюс нет Ну и 1200 долларов непосредственно получаем право обладания станцией, ну, панелью. Далее, разберем 5 основных видов дохода компании, которые сейчас нам денежки приносят. На самом деле видов дохода больше, но просто чтобы не загружать информацию, только основные расскажу. И такой вопрос у меня к вам. А кто-нибудь что-нибудь в видео покупал? Без разницы вообще что-нибудь. Как вас зовут? Екатерина. Екатерина, что вы покупали? Я уже не помню. Не помню, что-то покупали. Что-то покупали? Что-то мы покупали. А вам кроме вот товара, там, чека, что-нибудь еще дали? Карточку уже. Не помните? По-моему, гарантию дали еще. Не, карточка так у нас есть. Есть уже? то есть дают обычно при покупке карточку и три купона, да? Да, да, Вот. А с купоны что нужно сделать? То есть я вам раздать можно, да? То есть а, друзья, скажем так, рекомендуем, сходите в видео, получите скидку, да, как бы и вам хорошо, и мне хорошо. Вы за это получаете бонусные баллы, то есть на которые непосредственно в дальнейшем получаете также скидку, да? То есть вот так вот. Рекомендовали одному, получили скидку, рекомендовали другому, получили скидку. А компания Word пошла по подобному пути, только вместо баллов мы получаем уже непосредственно деньги. И первый вид дохода это личная рекомендация. То есть, предположим, вот это вот находитесь вы, то есть любой человек. А вы рекомендуете своему другу, подруге, ну, допустим, это будет у Петя, да? Он берет франшизу мастер, ну за 657 долларов, которая. вы за это получаете 60 долларов, которые приходят в течение двух 3 минут вам на счет и которые вы можете снять непосредственно с карточки. То есть в любом банкомате с небольшой комиссией а, с данной карты. Но ну, это уже старая образца, Сейчас компании заключают договор с компанией Visa. То есть новые карточки уже будут виза. Понимаете, какой по серьезности идет речь компании. Далее, а, то есть франшиза. Допустим, кто-нибудь Коля, например, берет франшизу 1657 долларов. За это вы получаете 120 долларов. Также в течение двух-трех минуты можете снять карточки. Понятно, да? Лично. А второй вид дохода это командный бонус. Как он распределяется, как происходит? То есть компания идет а, по развитию маркетинг-плана бинар, то есть бед латинского 2. То есть вы не можете больше двух человек поместить на один уровень, одну линию. То есть как, допустим, на слайде, наличие один человек слева в команде, один человек права в правой команде дает нам пару, да, командный бонус, то есть 60 долларов. Причем без разницы, да, как бы на каком уровне человек находится, а, главное от того, что он слева и второй справа то есть здесь пара 60, тут уже больше франшизы, получаем 160 долларов. На данный момент это является порядка 80% нашего дохода, так как очень много регистраций происходит, и это наиболее такой, наибольший доход. Далее, а как вы думаете, вот вообще, то есть возьмем, вернемся к этому рисунку, например, Андрей может зарабатывать больше вас? Вот Андрей, вот вы. Да. Не, да. Нет, все равно будет. Может, да. а, На самом деле может. Берем почему и как. А, то есть у Андрея тут команда, тут команда, да. Предположим, у него здесь 50 человек находится, да, в этой команде ушел да. И здесь 50 человек. А у вас, то есть здесь получается 102 человека. А в этой команде, допустим, 40 человек. То есть смотрите, сколько здесь пар сработает? 50. А то, что 50 человек там, ну там, да? А у вас сколько сработает? 40. То, что у вас меньше будет в этой стороне. То есть а, за счет того, что Андрей более симметрично распределил а, структуру команды, да, за счет данного вида дохода, он получит а, больше денег. Поэтому Андрей может заработать больше вас. За счет грамотного построения команды. Ответил на вопрос? Да. Отлично. А третий вид дохода – это бонус поколений. То есть вы за то, что ну, вам компания плачет дополнительно бонус за то, что а, вы научили своих ребят развивать команду, строить этот бизнес, зарабатывать денежки. И получаете непосредственно от этого бонус, да, то есть от 10 до, процент, до 30 процентов от того, что люди зарабатывают ваши. То есть, например, Андрей, ну там, в первой линии, кому вы порекомендовали, допустим, Андрей, да, заработал 1000 долларов, вы получаете 10%, то есть 100 долларов бонусных от компании. Постепенно ваша команда развивается, становится все больше. И то есть эти 10% постепенно перестают в 30%. И также вы получаете доход за второй, третий, то есть за допустим, вот это вот вы это ваш приглашенный, он другого, другому рассказал и так далее. То есть это первая линия, это вторая и третья. И так далее. До семи поколений с каждого человека со второй по седьмую линию 5% дохода. То есть если взять минимально, каждый человек рекомендует двоим, то есть один, второй, да, на седьмой линии уже будет порядка 128 человек. А если рассказать троим, четверым, то есть понимаете, о каких цифрах уже идет речь. По данному виду дохода понятно? Отлично. А, тогда четвертый вид дохода. То есть вернемся, вспомним этот кэш, да, за то, что мы получаем рекламу. А, это один вид дохода. И второй вид дохода за построение, структуры, да, то есть те люди, которые пользуются кэшем. То есть разберем на слайде. А у вас есть левая команда, у вас есть правая команда. А доход мы получаем с меньшей командой. По 4 доллара с каждого человека. То есть 4 доллара в левой команде 40 человек у этих людей, допустим, нет андроида, у них iPhone. А 40 долларов этого того мы получим 160 долларов за то, что люди просто установили приложение и ну, смотрят, получают за это денежки также. Классный? Да. А, понятно. Так, далее. Пятый вид дохода очень напоминает AdCash, только уже за Power То есть за то, что люди у вас приобретают также солнечные панели, у вас находятся в команде. А, то есть кто-то может 10 панелей купить, кто-то 20 панелей, кто-то просто одну франшизу возьмет. И так далее. А также все набирается постепенно. А, и также с меньшей команды, да, то есть 50, тут 60 у вас купили. С меньшей команды получаем по 2 доллара с каждой а, такой панелью у вас купленной. То есть получим 100 долларов в месяц. Также за то, что Люди просто, когда-то у вас купили панель и непосредственно также получают с этого дивиденды. То есть 15-20% годовых, как я уже говорил ранее. Ну, собственно, о компании у меня все. Хотя, я, конечно, могу рассказывать очень долго еще, но по времени понимаю, что ограничено. И сейчас хотел бы вам представить а, замечательного человека, который а, начал здесь, вообще в городе, этот бизнес. У него огромная команда, очень... А, Заводной, зажигательный человек, всегда помогает нам, всегда нами движет. И Роман.